У нас є буде можливість ще послухати всіх переважною більшістю футболістів якраз захисної ланки, тому що бачите, багато в нас якраз суперечностей про е, е, захист збірної України, тому що є проблеми. біля наших воріт достатньо багато моментів. Ну, Але ми поговоримо зараз так само і про героя цих двох поєдинків: це Артем Кравець, який зараз виступає у Іспанії. Футболіст, який. Не знайшов собі місця в київському динамо, тому що ну знаєте, якби з різних причин, вирішив пошукати себе за кордоном. І зараз він виступає у складі іспанської гранади, забив два м'ячі і викликав його на цей збір. Шевченко поставив він, забив туркам, забив сьогодні. Тобто дуже важливий футболіст. Оце між двома матчами нам вдалося поспілкуватися з ним для того, щоб зрозуміти, як йому зараз живеться якраз в Іспанії, і чи планує взагалі повертатися в Україну. Испания возникла в последние дни трансферного окна. И, ну, были разговоры до этого, конечно, но как-то ну, что-то не срасталось. И буквально за несколько дней до закрытия мне позвонили из клуба, сказали, что вот есть такой вариант, решайся. Вот, и я, посоветовавшись с родными, решился. И буквально за несколько дней то есть, осуществили этот переход. Говорили на тему того, что действительно, как, моего будущего, в том числе, вот Сергей Станиславович сказал, что, конечно, если ты готов доказывать, конкурировать, я никогда не откажусь от такого игрока, вот, поэтому мы поговорили, ну, мне, этого, мне этих слов было достаточно, что будет здоровая, нормальная конкуренция, я был готов прогр... конкурировать. Процентов на 99 я был уверен, что все уже остаюсь я. В принципе, то есть ничего особо не планировал. И Буквально там 29 или 30 августа. То есть, все решилось в один день буквально. Такая ситуация в клубе, что у нас. Э был один тренер, второй, сейчас уже пришел третий, наверное, какие-то все время изменения, взгляды, может быть, пока не, не устаканился какой-то состав и так далее, я надеюсь, что пройдет какое-то время и буду более, больше игрового времени получать на поле забиваю хорошо, нужно еще дальше забивать. В чемпионате Испании вы можете у Рауля спросить, никто не играет сзади, все играют в атаку и никто не будет стоять и обороняться всю игру, все, все стараются играть в футбол. Мы плохо начали сезон, я думаю, сейчас главная задача остаться в лиге, набирать очки, вот а коллектив довольно неплохой, и много перспективных хороших игроков. Мне чуть-чуть полегче, наверное, уже адаптироваться, потому что все-таки я полгода провел в Германии и жизнь в Европе уже не новая, можно так сказать для меня. Есть свои, конечно, нюансы, но в принципе я свои какие-то бытовые вопросы уже решил, поэтому сейчас сосредоточен на футболе сейчас только начало сезона у меня год аренды сезон аренды в испании что будет через год я не хочу загадывать потому что все может случиться И давайте этот вопрос отложим до мая месяца 17 года